9 березня Україна відсвяткувала 201-ю річницю з дня народження українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. На урочистий захід до пам'ятника Кобзаря прийшли мешканці Марганця. Сьогодні ми празднуємо з вами 201-ю годовщину з дня народження великого Тараса Григоровича Шевченка, поета, писателя, драматурга, етнографа. человека, который прожил и сделал все для того, чтобы Украина была такой, какой, например, мы видим ее сегодня. Его литературное наследие столь велико, и его пласт культуры Украины столь могуч, что хватит еще ни одному поколению изучать и изучать шевченковские труды. 240 стихотворений написал Тарас Григорьевич, из них 20 поэм. 20 прозаических произведений, 9 из которых только мы можем считать сегодня. Драма, Назар, стадоля и два незаконченных драматических произведения. То есть все, что было сделано великим гением Тараса Григорьевича Шевченко, будет изучаться еще очень долго и говоря о том, что жизнь его прошла так, чтобы оставить нам, самое главное, и его современникам, и нам, его потомкам, и следующим поколениям не на одно столетие, это же, конечно, великий Кабзарь. Кабзарь был учебником в конце 19-го, начала 20-го столетия в сельских катах, среди учащихся. Но мы мало еще говорим о том, что именно Тарасом Григорьевичем Шевченко был оставлен букварь южнороссийский. Это учебник для детей, для крестьянских детей. Он стоил всего вышло 10 тысяч экземпляров и стоил этот учебник всего 3 копейки для того, чтобы он был доступен каждому ребенку, каждому человеку. Если говорить о Тарасе mm -hmm. Бегойче Шевченко как о живописце, то 835 картин сегодня знаем мы. 270, к сожалению, были утеряны уже безвозвратно. Вшановуючи великого митця, присутні згадували твори Шевченко. Ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, Ташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина, і в білій світинці з біленької хати. Вийшла похуляти у гаю на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю. Козак молоденький. Цілує, вітає, Йдуть по долині, ідучи співають. 47 лет жизни всего прожил Тарас Григорьевич. Из них 24 года он был в крепостничестве, 10 в ссылке, остальное под страстным прицелом жандармов царской России. 47 лет, ну разве это долгий путь, а такое огромное наследие? Одно из важнейших его в творчестве произведений, мы все считаем, это его заповед. Я умру, то поховайте меня на могиле, среди степу широкого, На Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу. я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражею, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Заповед стал гимном всему украинскому народу, заповед стал тем произведением, которое объединил украинский народ и все то, о чем мечтал Шевченко, о том, чтобы украинцы были едины, свободны, вольны, о том, чтобы они чувствовали, что у них есть своя культура, свой язык, свои традиции. Вот это все в этом заповеди. Еще хотелось бы остановиться на Кабзаре. Могучее, огромное, серьезное произведение. И вот мы в этом году, в 2015, отмечаем год Великой Победы, Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. И мы с вами все знаем два удивительных факта, когда Кобзарь помогал нашим украинцам, нашим воинам в победе. Саратов, Великая Отечественная война. И в этот город переехала радиостанция имени Тараса Григорьевича Шевченко. И тысячи писем от украинских солдат приходят на эту радиостанцию с просьбой издать Кобзарь. И великий наш Павло Тычина, проникнув этой мыслью, делает все, чтобы в годы войны, когда не было бумаги, краски, когда проблемы были со светом, издает 20 тысяч экземпляров Кобзаря, которые сразу же отправляются на фронт. И наши украинские солдаты впоследствии в своих воспоминаниях пишут, что книга не только поднимала их дух, стремление победить, она была у них в мешке, когда нужно было отдохнуть. И эти книги, потертые, остались после войны реликвией во многих-многих семьях. Или, например, вот такой факт. Германия, концлагерь Дахау. Два художника в разное время прошли через это горнило. Резниченко и Фименко. И оба в концлагере Дахау рисовали портреты Шевченко, чтобы поднимать дух людей, которые там находились. И впоследствии, уже после войны, когда Резниченко издает свой первый альбом как художник на Украине, туда входят эти рисунки. Вот факт того, что Тарас Григорьевич Шевченко он всегда был нашим, народным. И хотя сегодня киргизы, казахи, малые народы по Волжье, русские утверждают о том, что это их национальный герой, что это их гений, только мы, украинцы, можем сказать, что Тарас Григорьевич олицетворяет нас, наш менталитет, нашу духовность, наше единство. Дорогие друзья, мы сегодня собрались для того, чтобы отдать дань памяти Тарасу Григорьевичу Шевченко, а еще мы собрались, чтобы сказать, мы едины, мы любим свой город, мы живем в самом лучшем городе на земном шаре. Мы любим людей, которые живут в нашем городе. Здесь могилы наших родных, здесь наша жизнь проходит, здесь мы воспитываем своих детей, мы воспитываем внуков украинцев и украинок настоящих. Поэтому спасибо огромное, что вы пришли сегодня в этот день, что мы можем сказать друг другу, что наша духовность, наше внутреннее я состоит. І з творчіства Тараса Григоровича Шевченка. Після добрих слів в пам'ять творця за участю керівництва міста відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. В завершенні заходу на честь світлої пам'яті видатного письменника із вуст настоятеля парафії святих апостолів Петра і Павла у місті Марганці Української православної церкви Київського патріархату і єрея Тимофія Редько до неба злетіли молитовні слова.